Я сам из маленького деревни на юге Германии. Приехал в 1989 году, еще был Советский Союз, сюда на практику в сельхозпредприятие. Прошел все прелести, которые можно проходить как практикант в совхозе. Потом я сам был в Союзе сельской молодежи в Баварии. Организовали обмены с российскими студентами 91 год, с теми же прелестями, как здесь колхозными, и там веселились. Значит, потом я создал, это Германия, российский аграрный политический диалог, который до сих пор действует. Были молодые энтузиасты, начали заниматься экологическим или органическим сельским хозяйством. Здесь в России 94 года. Время было еще не до этого. Начали возить сельхозтехнику импортную. И в 2002 году свой первый сельхозпредприятие в Воронежской области создали. На сегодня Эконива – это Эконива техника, это Эконива АПК и Эконива продукты питания. По сельхозтехнике мы работаем во многих регионах страны, много сервисные центры, в том числе в Владимирской области. Проводим много мероприятий по продаже сельхозтехники и занимаемся после продажного обслуживания. Ну, сервис, обчастие. Эконива АПК – это наше сельхозпредприятие на сегодня. Что это такое? Работаем в 7 регионах страны. Почти 400 тысяч гектар земли, 100 тысяч голов крупного рогатого скота, в том числе 50 тысяч дойных коров. Производим больше 1300 тонн молока каждый день. И таким образом мы не только самый крупный производитель молока в России, а и входим в топ-10 по всему миру. Есть пару американских хозяйств, пару китайских хозяйств, которые больше, Саудия-Аравия, а потом уже мы. Показываем, что в России можно. Самое крупное наше предприятие сельхоз – это Воронежская область. Все картинки, которые видите, это картинки из наших мероприятий. Второй по размеру хозяйства у нас – это Новосибирская область, Масланицкий район. А новосибирцы есть здесь? О, молодцы. Самое любимое мое хозяйство, честно скажу, при всех остальных. Хозяйство в Курской области. А кто из Воронежа, забыл спросить? Из Воронежа есть? Молодцы, свои. У нас штаб-квартира. Штаб-квартира у нас Воронежская область, то есть наша самая основная. Калужская область, у нас тоже большое хозяйство. А калужаны есть? Нету, да? Есть. В Калужской области у нас также есть органические хозяйства. Есть хозяйство в Тюменской области. Видимо, есть, да? Тоже хороший регион. Да, все регионы хорошие. И Рязанская область, это самое наше молодое хозяйство. Молодцы. И сейчас, самый такой был самый маленький, сейчас уже не самый маленький, у нас это Оренбургская область. Оренбуржцы есть? И это хозяйство сейчас росли уже в республике Башкортостан и в республику Татарстан. То есть все 3 республики охватим. У нас есть очень много животноводческих комплексов, новые построены. В прошлом году осенью начали еще 4 комплекса строить, которые сейчас запустили уже.
И еще 10 такие комплексы на 3000 коров примерно каждый. На данный момент строим в разных регионах. Пришли в новые направления для нас. Это то направление, которое нас познакомил с Алексеем, это переработка молока. До этого мы только производили молоко и продали в Danone, PepsiCo и другим. Начали переработать сами. Значит, начали маленький заводик в Новосибирске и в Воронежской области. Потом купили один завод побольше в Калужской области и тоже в Воронежской области у PepsiCo. У нас принцип такой, что как говорится, от поля, от сотрудников до прилавки, до готового молочного продукта. Есть у нас бренд, который называется Академия молочных наук, маленький брендик. Есть бренд, может быть, кто слышал, это «Большие перемены». Это еще с тех времен, когда Лужков создал предприятие. Нам очень важно, чтобы многие люди поняли, что мы делаем с нашим молоком. Из-за этого одно хозяйство у нас для гостей, в первую очередь дети, но и более взрослые к нам приедут. И за все эти годы, с 2013 года, у нас были больше 40 тысяч детей, которые у нас были на ферме. Представляем, продадим свою продукцию в магазинах, которые знает Московская область, например, компания «Глобус», там найдете нашу академию. Есть свои фэн-шопы, свои кафешки Академии молочных наук. И работаем по социальным сетям. Это уже не мое поколение, а больше дочка занимается, она тоже здесь с вами, Катя, которая больше развивает социальные сети. У меня еще такой телефон. Я понимаю, что уже пора уходить на пенсию, а молодежь – это будущее. Я думаю, что социальные сети сегодня это для продвижения продукции это просто супер, очень важно. Что мы думаем в Экониве, что мы делаем правильно? Назвали факторы успеха. Работаем по процессам организованным, то есть многие, которые представляют себя сельское хозяйство, такое, колхоз, как-нибудь, кое-как, люди чем-то как-то занимаются. У нас все четко организовано по процессам, и люди те же доярки, да, но уже не, дисциплина другая и эффективность другая. Используем все средства точного земледелия, все трактора с GPS-ами, компьютерными программами, коровы все с чипами в ушах. Мог бы сейчас, если хотел бы, открыть свой лэптоп и смотреть, какая корова сегодня что делает, да, что доится, чем лечится и так далее. Без таких средств современных айтишных решений, такое большое хозяйство, все-таки 400 почти тысяч гектар, и больше 100 тысяч голов крупного рогатого скота управлять, наверное, нельзя. У нас есть матричная структура управления, что для России нетипично, но считаем очень эффективно. Сделаем очень много социальной программы. А кто из вас сельский, из села и не из города? Молодцы, много. Хорошо. Но все, которые... Я сам вырос в деревне, и все, наверное, которые выросли в деревне, понимаем, да, что это не город, где ты двери закрыл, а даже не знаешь иногда, кто твой сосед. А на селе все равно все вместе, и та ответственность, которая у нас есть, все-таки детский садик построили, храм построили, поможем спортсменам, ветеранам и так далее. Все-таки на селе это очень, очень важно. Сельское хозяйство, наверное, без политической поддержки сложно представить себе. И могу сказать, это сейчас не как политическая реклама, но в России действительно условия со стороны, поддержка со стороны политики для развития сельского хозяйства очень хорошая. А самое главное все-таки это сотрудники.
очень много времени тратим именно на поиск их образования и так далее. И если я сразу могу делать рекламу в собственной цели, один из причин, почему с радостью сюда приехал, если кто-нибудь из вас интересуется сельским хозяйством, будем очень рады. И могу сразу сказать, что многие сейчас уже наших людей, они не типичные сельхозные. Да, раньше было так: папа агроном, мама экономист, ребенок в сельхозинститут и потом в колхоз. Сегодня уже не так. Сегодня у нас есть и люди из обычных институтов, типа Бауманский, типа там МГУ и так далее. То есть не стесняйтесь, пожалуйста, идти в сельское хозяйство, потому что отрасль наша сегодня не хуже, не менее интересна, чем другие, мне кажется. Значит, у нас есть стипендия программа на всех вузах, привлекаем много студентов, едем за рубеж, приглашаем иностранных лекторов. Это сельхозинституты, с которым работаем. У нас студенческие отряды уже несколько лет работают. Это, между прочим, одно дело, которое очень полезно. Раньше были скептичны, сейчас уже 4-й год или 4-й год. У нас студенческие отряды работают. Мы очень с ребятами довольны, и мне кажется, ребятам тоже у нас очень нравится. В прошлом году у нас были больше 700 практикантов, студентов. В этом году, я думаю, что будет больше 1000 уже. И много международных образовательных программ, много едем в Штаты, в Германию и так далее, потому что современное сельское хозяйство, много учимся там. Для меня очень важна культура компании, как фактор успеха. Главное у нас командный дух. Без командного духа мы никуда. Достаточно пытаемся управлять демократически, с большой ответственностью, делегирования. Бюджеты, которые много, типа бюджет, это как будто главное. У нас это важно, но это далеко не главное, а чисто ориентира. И очень не люблю, когда люди работают ради процесса. Но есть такие, вы сами их знаете. Главное, что процесс, а результат не нужен. Нужен все-таки результат. Во многих предприятиях так, что вроде бы умные бухгалтера, экономисты сидят в офисе, а клубы, агрономы, техники в поле. А у нас получается, может быть, почти наоборот. Да? То есть все у нас совещания проводим в хозяйствах, и производственники у нас не менее важны, чем те же экономисты, юристы и так далее. Баланс традиционных технологий и инноваций очень важно. Не люблю тех, вы, наверное, также, тех, которые говорят, а у нас всегда так было и дальше так будет. Но также неправильно, если говорить, я все старое в сторону, все делаем заново. Это тоже совершенно, конечно, неправильно. Очень приветствуем согласованные эксперименты. Эксперименты в принципе, но иногда бывает так, я здесь что-то попробовал, а потом не получилось, а тем ни с кем не подумал. Не очень так. И равноправие молодых и опытных, а также российских и иностранных специалистов. Бывает компании, где слишком много иностранцев, там получается плохо, честно скажу. Иностранцы для нас это как, иностранцы, я имею в виду и немцы, и швейцарцы есть, голландцы есть. Это как соль в суп, в борще, чуть-чуть надо, но немного. И также я верю лично и в бизнесе, я очень верю в огромные силы хаоса, управляемого хаоса. Если ты все хочешь регулировать заранее, я думаю, что получается не очень так хорошо. Я думаю, что если мне кто-то сказал бы, что у меня будет сейчас такое предприятие, никогда не думал бы. А поскольку иногда просто ждали возможности, допустили возможности, и получилось более-менее хорошо, из этого и дальше допускаю определенный хаос. Что хотел рассказывать? Все-таки я 25 лет своей жизни жил в Германии, никогда не думал про Россию, для меня это было далеко, непонятно. Пропаганда еще работала в ту сторону, что там все плохо,
люди нехорошие. Приехал сюда практикантом и видел, что все совсем по-другому. Люди хорошие, даже очень хорошие, страна хорошая, и можно нормально работать. Из-за этого сейчас я чуть расскажу, да, то есть 25 лет жил в Германии, не думал про Россию. Сейчас 29 лет уже живу в России и работаю здесь. Что могу сказать, какая разница в бизнесе, как вести? В Германии может быть больше так, да, как баскетбол. Есть свои правила, чуть-чуть толкнул, уже фаул. В России, как в хоккее, можно пожестче, есть свои правила, но можно чуть покрепче, но правила есть. Просто надо их понимать, что у нас в российском бизнесе правильно чуть по-другие, чем в немецком, что хуже, чем лучше, даже не хочу сейчас обсудить, но разница есть. Дальше, в стиль управления. Я не знаю, там, кто у вас работает в предприятии, кто сам руководит. Я, в принципе, демократичный человек, но здесь не всегда получается быть демократичным руководителем. Иногда стучу, кричу, давайте сделаем так, все, больше не обсуждаем. Иногда даже чуть-чуть матом позволяюсь, потом люди ко мне приходят и говорят, сегодня классное совещание, вот сегодня ты хоть точно сказал, что надо. Когда в таком совещании у меня присутствуют иностранцы, ну, немцами, например, ты что, дурак, что ли? Ты так не можешь, как ты можешь так со своими сотрудниками? То есть на немца чуть-чуть кричит, он сразу тебе заявление так. Здесь все-таки, ну, надо более так конкретно, четко, что надо. С другой стороны тогда, по управлению, если, ну, бывает, надо какую работу делать, субботу, воскресенье, ну, неожиданно. Если я в Германию приглашаю, у нас офис тоже в Германии есть небольшой, приглашаю людей на работу в субботу. Ой, не могу. Ребенок, мама, муж, это там, парикмахер, спорт, куча причин, почему вроде бы могу, но завтра не могу. В России я понимаю, что те же ребенок, мама, парикмахер, спорт, те же причины. Шеф надо, значит надо. Вот это в России, вот эта мотивация в предприятии, энтузиазм, в России гораздо лучше. И из-за этого я и уверен, что мы много к чему, мы вместе с вами, я имею в виду в общем по стране, можем добиться. Очень много. Не пропадайте только вот этот энтузиазм. Что еще люблю рассказывать по ведению бизнеса? Ну, человек русский или западный хочет идти с зеленой точки туда к желтому. Как сделать немец? Он идет туда к краешке и потом туда к желтому. Что делает русский? Он идет напрямую. Почему, да? Ну, сами знаем. Тот немец, он знает, что та стена, которая там стоит, она всегда там была. Она не двигается. И она будет там стоять. И если там сказали, что дырка нету там дырки. Что в России? Во-первых, не понимаем, сейчас есть стена, а завтра, может быть, нету. Или мы подойдем, а вдруг там дырочка, и мы пройдем. И таким образом можем обыграть. Это просто тоже, опять не хочу сказать, что лучше, что хуже, но разница здесь у нас большая. Потому что если потом стена вдруг двигается, тогда, конечно, российский предприниматель четко выиграл. А тут немец в сторону пошел. Вот. А что у нас еще важно, то есть ситуация, например, есть нелетная погода в аэропорту, все знаем. Есть авиакомпания, которая загружает багаж, объявляет посадка, когда погода, вылетим.
Есть те, которые, это неудобно, надо сидеть и ждать. Но если есть погода, вылетим. Те, которые объявляют посадка только тогда, когда есть погода, когда все пассажиры на месте, может быть, уже погода опять испортится, и никто никуда не вылетает. Из-за этого, если вы там как совет или так всегда, как-то надо быть готовы к вылету. Это какое-то время неудобно, какое-то время некомфортно, но зато очень эффективно. И то, что тоже в России, наверное, все вы меня поддерживаете, в России нет нерешаемых вопросов. Сколько раз получилось так, да, что есть проблемы, немец попробовал, не получается, все, не получается, все, не получается. В России нет такого. Как-нибудь мы это сделаем, да? Может быть, не это, не так, давай так попробуем. Это просто огромная сила, которая здесь есть. Но с другой стороны, конечно, иногда тоже в критику, да? Иногда лучше бы чуть-чуть думать вперед, что проблема не возникла. Это наша, как Россия, слабая сторона, да? Чуть вперед подумать, слабая. Но если проблемы возникают, все, российский человек решает, как никто, мне кажется. Что мы хотим дальше делать? Хотим дальше прирастить землю, в земле, хотим дальше строить комплексы и хотим дальше развивать нашу переработку по всей стране, не только с хозяйствами по всей стране, но и с молочными заводами по всей стране. Нужен нам там федеральный бренд. На этой почве мы познакомились с Алексеем, который для нас разработал наш федеральный бренд, который взял вот этот, то, что у нас, наш колхоз, как он есть, и его пытается этот наш колхоз делать таким видом, чтобы он разместился на простой упаковке молока. Я же старше вас, правильно, тоже был студентом. Могу сказать, не гонитесь за оценками, пожалуйста. Если я никогда еще не смотрел оценку, когда человек ко мне на работу приходит. Мы все понимаем, как это делается. Или просто там как-то-нибудь за красивые глаза, за взятки. Или просто сидел 3 ночи, учился, экзамен сдал на 5, а этот же вечером уже забыл опять. Да? Тоже не нужно. То есть оценки не главные, но учитесь всегда, да? То есть, как я писал, добивайтесь опытом и знанием, где только возможно. Есть у меня главный садтехник, который по всем коровам. Он молодой швейцарец, ему 32 года. Я несколько раз с ним в Америке проехал. Он спрашивает, и везде спрашивает, а вечером сидим, пиво попьем, а он все помнит. А у него 9 классов школы, руководитель всех наших 110 тысяч голов крупного рогатого скота, молодой человек, без высшего образования, 9 классов, но спрашивать, и помнит, и учится. То есть мой ваш совет, учитесь, добивайте знания, но не ради оценок, пожалуйста. Очень прошу, логическое мышление считать надо развивать. Считайте в уме, иногда бывает, даже у меня, у бухгалтеров своих. Я что-то спрашиваю, 30 умножим на 7, или типа такое. Они берут калькулятор. То есть, я имею в виду, 2617 умножим на 732, но не каждый может в голове считать, да? Но простые вещи, пожалуйста, считайте в голове. Чуть-чуть тренируйтесь, очень прошу. Примерные цифры всегда имейте в голове. Я иногда своих студентов, то есть практикантов, сотехников, я их спрашиваю, простые какой сколько, например, кушает корова, да, сколько килограмм? Смотрит, не знают. Наша 22,5, 4,5, так. Но то, что это не 50 килограмм, это должен быть понятно. Да? То есть примерные цифры всегда должны знать. Также всегда понимайте как-то экономику своего дела. Пока вы студенты, учитесь иностранному языку. Это самое лучшее время. Пока чуть время есть, чуть свободное место в голове, учитесь к английскому,
немецкому, кто хочет, иностранному языку. В сегодняшнем мире без иностранного языка очень много отрезано от многих возможностей. Сегодня во время интернетов, там всех этих поездок, сегодня поехал куда хочу. Без языка вы очень много потеряете. Очень убедительная просьба к вам. Ну и тоже много иногда не делать, но я думаю, что все, наверное, в зале это прекрасно умеют. Надо все равно учиться к лидерству. Есть очень хорошие у нас специалисты работают. Ветврач, например, великолепный ветеринар. А он не может работать с доярками даже. Он не может работать с трактористами. А все сам делать не может. То есть даже маленький руководитель, он должен работать со своим маленьким коллективом. А большой руководитель, большим коллективом. Знание это важно, но без умения работать с людьми вы никогда руководителем не будете. Я понимаю, все-таки все, которые здесь собрались, все-таки элиты, я так понимаю, студентов, учитесь действительно быть лидерами. Начальник делается не приказом. Начальником человека делают подчиненные. Если они вас признают как лидер, они за вами идут. Если они вас не признают как руководителя, как лидера, они просто подождут, пока вы что-то ошибаетесь, потом на вас напрыгнут и вас уберут. Приказом лидера не делается. И тем же молодым сотрудникам, которые уже, то, что уже говорили, работайте на результат, не ради процесса, также развивайте логическое мышление, добывайте опыт и знаний, где возможно. Всегда переспрашивайте себе и других, зачем мы это делаем именно так. Это очень нас всегда тормознет в нашем развитии. Да? Ну, и меня даже в гости приезжают очень много, спрашивают, а почему ты так делаешь? А сидишь и думаешь, а зачем? Да, почему мы это так делаем? Да, то есть любой человек, он склонен к тому, делать то, что ему удобно. А если не спрашивать себе, а почему именно так, то дальше прогресс не очень так получается. Всегда понимаете экономические параметры. Также наши студенты наших вузов спрашивают, а сколько примерно стоит себестоимость молока, сколько себестоимость кормов? Из 50 студентов, если один знает, это хорошо. Не учит в сельхозвузах, например, агрономов или этих ветеринаров, зоотехников, не учат экономики. И в любой профессии все-таки экономики надо знать, основные параметры. Надо знать, прошу вас тоже. Ну и также с иностранным языком и учитесь к лидерству. И есть, как у любого человека, наверное, есть какой-то один лозунг в моей жизни. Ну просто хочу тоже с вами делиться. У каждого может быть свое. В оригинале это по-немецки по-другому, потому что это от Вольфганга Гёте. А по-русски звучит примерно так. Чтобы вы не смогли сделать или о чем вы не мечтали, приступайте. В храбрости есть гений и сила, и волшебство. Приступайте немедленно. Отлично. Спасибо. Большое спасибо. И мы готовы перейти к нашему формату вопрос-ответ. Илья Катаев, Пермский край, село Карагай. У меня вопрос, Штефан Дюр, к вам. Насколько часто вы бываете на сборе урожая и кормов для скота? И с какими трудностями в сельском хозяйстве вы сейчас встречаетесь? Спасибо. Да, спасибо. Ну, к сожалению, уже нет такой работы, чтобы действительно можно сам работать на комбайне. Хотя самый большой для меня отдых, когда действительно хочу отдохнуть,
Я иду на поле тоже. Механизатору скажу, чтобы он 2 часа отдохнул, я 2 часа работаю на комбайне. Это для меня самый такой хороший отдых. А так, я, по крайней мере, то есть половину своего времени я провожу в хозяйстве и очень часто на поле. И трудности, есть общепринятые трудности, дождь, засуха, вот эти все, холод, жара. А самая не трудность, но самая большая задача – это люди. Да, если то, что я пытался уже говорить, найти хороших людей, обучать хороших людей, мотивировать хороших людей, наказывать иногда, если надо, и создать хорошие, сильные команды. Это не только для сельского хозяйства, это для любого отрасли, но, наверное, может быть, для сельского хозяйства то особо. Спасибо. Пожалуйста, следующий вопрос. Первый сектор, второй ряд. Добрый день. Сухорученкова Екатерина, Подмосковье, команда номер 19. Штефан, вопрос к вам. Меня поразило, насколько много у вас студентов, насколько много у вас программ, нацеленных именно на взаимодействие с молодежью. Вот скажите, как вы поняли, что вам нужна молодежь? Как вы поняли, что вам нужно готовить эту молодежь? Потому что могу сказать по личному опыту, пока своего работодателя очень сложно заставить интегрироваться в процессы студентов, интегрироваться в процессы молодежной политики в городе. А что очень хотелось бы, потому что, ну откуда мы возьмем квалифицированные кадры, если сами их не подготовим? Ну, как-то я понял, я не помню, ну, наверное, всегда как-то об этом думал, да, если надо и опытные, мудрые люди тоже нужны, да, которые, но именно молодежь, они дают новое развитие, они принесут новые идеи, есть энтузиазм определенный, который человек, который уже 20 лет работает, но он не будет бегать так быстро, как молодежь, да, он уже все-таки думает, ладно, так вроде бы нормально, так вроде бы пойдет, ну, получает чуть больше бонус, чуть меньше бонус, ну, так и так пойдет как-нибудь, да, а молодой человек, у кого глаза горят, он хочет что-то дальше, и ему только давай возможность. И да, у нас тоже внутри компании сначала было очень сложно, но приехали практиканты, а что с ними делать? Да пусть сидит. А я помню с собственного опыта, я тоже же практикантом был, я из простой семьи, как практикантом был, самое хуже было, если ты просто не нужен, никому не нужен. Да сиди, галочки ставим для института, все нормально, не бойся. А я хотел тоже что-то делать, хотел что-то работать, что-то не получилось. А я для себя взял просто тот лозунг, да, чтобы когда у меня когда-нибудь будут практиканты, я хочу им давать именно работать, именно этот шанс себя показываться. Не все пользуются этим шансом. Есть те студенты, которые лучше сидят, ничего не делают, галочки получают и поехали домой. Но те, которые к нам едут, там уже, ну, это же слава, что ходит по вузам, да, что если ехать в Эконива, то есть тогда можно там работать и нужно работать, а те, которые не хотят работать, они к нам уже не приедут. И внутри компании сначала было большое сопротивление. Что делать с этими практикантами? Да, не мешает, надо время с ними заниматься. А сейчас уже все понимают, что без практикантов, ну, было сверху какой-то так, пытался в культуру это вводить, а сейчас уже все прекрасно понимают, что с практикантами нужно работать, давать им возможность, и все сейчас уже рады. Если сегодня я сказал, ладно, все, в следующем году у нас практикантов не будут. Нам все, мы не выживем, потому что уже очень много даже на практикантах висит, и, соответственно, те практиканты, они потом молодые специалисты с теми идеями, энтузиазмом, как я. А что еще? Это все, да, которые спросили? Или... Сейчас микрофон, пожалуйста. Вам прям действительно нужны эти практиканты. И вот скажите, как убедить свое начальство, что да, нам нужны новые кадры, да, мы должны готовить эти кадры для себя же, для самих? Ну, как убедить, это просто в том, что мир же дальше развивается, да? А я показал телефон, я уже кое-что я не успеваю. А молодежь это может делать, и новые идеи, даже те люди, которые у нас потом не будут работать, всегда люди принесут какие-то новые идеи. А как еще объяснить, то есть, да, то есть... Спасибо, пожалуйста. Следующий вопрос из третьего сектора. Ну вот, давайте ближе к Марии. Здравствуйте, меня зовут Соловьев Павел, я из города Курска.
Штефан, насколько я знаю, вы не так давно владели только 14 гектарами земли у себя в Германии. Вы очень мечтали о том, чтобы ваше производство стало больше, масштабнее, но при этом вы рискнули всем и уехали в Россию. Скажите, пожалуйста, стоит ли нам в нашем возрасте рисковать? Надо, то есть я когда уехал из Германии, это было, мне было 24 года. И я не думал, что я не уехал бы, наверное, тоже к своему стыду, или так сказать, если родители не приняли, ну там было так, я хотел всегда дома развивать хозяйство. Там по разным причинам не получилось. Хотя мечта была именно так. Я плюнул на все и поехал. Это мог быть так, чтобы Гренландия, Африка, куда-нибудь, ну попал в Россию, как так получилось, как раз интересные времена. Я не сказал бы, что я рисковал. Я просто приехал сюда и видел возможности, которые есть в то время для сельского хозяйства. И люди, и возможности для ведения сельского хозяйства. И просто там дальше так развивался. То есть у меня не было такого, так, сижу дома, хоп, прыгаю туда и начинаю работать. Это просто постоянно такой процесс развития, который всем сегодня создается какая-то возможность. Думаешь, делаешь, хоп туда. Я молоком занимался не добровольно, между прочим, да? Мы хотели заниматься семенами, производство семян, я вообще-то агроном. А занимались молоком, потому что глава района нас оставил. Он говорит, если убираешь коров, ты тоже отсюда вылетаешь. Я говорю, ну вот мы так постараемся, потом длинная история, и хорошо получилось. Я всегда ему благодарен, да? Надо открытыми быть к новым возможностям, которые в 1989 году были одни, потом в течение 9 лет были другие, а завтра или так будут другие. И у вас будут другие, совсем другие отрасли, совсем другие регионы, если куда-то ехать, совсем другие отношения между людьми. Повториться ничего никогда не повторяется, всегда идет как-то по-новому. Если я еще к этому могу что-то добавить, к тому, что Гёте сказал, то, что Алексей чуть-чуть так меня подкалывал, да? Я не сказал, что любой дурости занимаетесь, да? Гёте, по-моему, Гёте сказал, я повторил, что если вы что-то хотите делать, и вы мечтаете о том, что вы это умеете, но есть какое-то понятие, думаешь, что я это умею, тогда не надо столько сидеть и думать, да. Надо думать какое-то время, а потом надо приступать и делать. Я очень много слышал людей, которые ко мне придут, ой, да, вот блин, а я так же мог бы, а я не сделал, да? Я говорю, ну что не сделал, да? Вот был бы я сегодня еще молодым, я сделал бы так же, как ты. Ну что ты не сделал, да? Очень много, которые жалеют, что в свое время не сделали. И у меня в жизни ничего нету, которое я жалею, что я сделал. Но есть вещи, которые жалею, что я не сделал. Ну, тоже думал, так долго думал, потом или шанс ушел сам собой, или думал, да нет, слишком рискованно. Есть много вещей, или некоторые вещи, которые я сегодня сделал бы, если смотреть назад. Ни одного вещи, не все получилось, но ни одного вещи я жалею, что я сделал. Из-за этого я вам, это не риск. Вам совет, сделайте то, что вы видите, что можно делать. И что вы хотели бы делать. И не, чтобы вы потом, через 10, 20, 30 лет, не жалели о том, что, блин, вот в то время, мне было 22 года, я мог бы, а я не сделал, да, потому что слышал других людей, не рисковал и так далее. Это не, назвать это риск может быть неправильно, просто чуть смелость и вперед и сделайте. Не все получается, но очень много. Большое спасибо. Вопрос к Штефану. Вы большую часть времени прожили в России. Я даже не могу представить, с какими проблемами вы столкнулись, ну, потому что разность менталитетов. Вопрос в следующем. Где жить веселее и интереснее? И если есть, ваши 3 любимые русские песни. Ну, веселее, интереснее жить, это точно в России. Однозначно.
Не смотри, но здесь часто это критикуют, да, вроде бы предпринимателям сложно в России. Безусловно, сложно. И всякий был, и маски-шоу прошли, и все прошли. А все-таки там тоже непросто, да, то есть я все-таки в конце концов, там другие проблемы. И в конце концов, все-таки, мне кажется, и предприниматели, и любому человеку, который хочет что-то делать, именно в это время, я думаю, что лучше живется в России, нежели там. А по песне... Кат, какой у меня любимая песня? А? Какой? Нет. Это немецкая песня, Нет, Катя, люди, это самое, как бы. я помню иногда, когда гитара... Вот в пятницу с нашими студентами, студенческий отряд «Мост» был, ну, они есть у нас как раз 49 человек. Я их обычно один раз или 2 месяца приглашаю к себе домой на берегу Дона. Там сидим вечером студенты с гитарами. А я тоже помнил одну песню, я тоже, ну, они там, давай, Штефан, тоже гитару бери. Ну, раз студенты просят, я взял гитару, вот этот любимый у меня вот этот. Приходи ко мне, Клафира, я на майл садим, приноси кусочек сыра, вдвоем его съедим. Вот это... Мы с того времени, когда был студенческим практикантом в Советском Союзе.